Ну что, начинаем. Представьте, школа самообороны от фруктов. Значит, так, мои ученики. Сьогодні я вам розкажу, як самооборонятися від людей, які нападають на вас з фруктами. Ми це вже проходили. А банан? Ні, банана не було. От. Зараз буду учити вас, як самооборонятися від маньяка, який нападає на вас з бананом. Береш банан. и нападаешь на меня агрессивно. Как <рик> это -це вам цены не надо? Я подивлюсь на вас, если за вами будет бежать маньяк с гроздью винограда в руке. <рик> Итак, ты нападаешь на меня на счет раз, два, три. А я показываю, как защищаться. Поехали! так надо самооборонятися від маньяка, який на вас нападає з фруктами? Ми це уже проходили. Валік, а про що ти нам сьогодні розкажеш? Хотів би поговорити про обичний день жителя Пекіна. Сонце палило. Сонце палило 20 сигарет Вінстона одну за одною. Городу йшов непоганий Пекінський мужчинка, якого звали Святослав. В нього не було одежди але була цель купити мензурку кефіра для домашнього балівського таракана і гарька. Торговец требовал за це три волоса дракона и шесть восьмых с жабы. Ну все как классической стратежки. Главное, что у мужчинки были дуже сильные глаза, а его лицо было схоже на помягченную водою кирпичную стену. Он рассчитался, положив кефир в карман отсутствующей одежды и пішов назад, прокручивая в обратную сторону циферблат на часах. Зачем? Никто. А он просто, вот просто был рожден для этого момента. Понятно? Он <свят> пришел домой и показал Игорьку часы, доказывая, что отсутствовал только две минуты. Тараканов был дурбецелом. Став громко і часто гавкати. От отак -от мужик розвів жука. Моралька в чому. розвести розвистикалась, преднаписана судьбою. І кстати, у кого дома живе жуть, поїхали з нами на конях в Пекін. Мини-панки были летом на концерте Кайли Минов. И теперь мы умеем спевать. Бро, давай. И начнем мы с первой фразы. Она самая очевидна. Когда дел очень много, можно устать. Девочка приходит домой, она ложится спать. И разницы нет, был ли день ее любого, Или да, был долгим и полным забот. Девочке каждую ночь снится старый енот. Если енот вам не снился, будет трудно понять, Как сильно енот хотел, но не умел танцевать. Был очень старый, он был очень робкий, к тому же на левую лапку хромой, Но он приходил в каждый сон и приносил кровослон. И эта музыка к нему уплыла, И он не шевелился, слушая пластинку каждой полосилкой голос. этой музыки топала немножко Маленькая, слабенькая, старенькая ножка Боже, как ему хотелось Еще чуть-чуть, и он готов попытаться Но уже утром пора просыпаться Мы продолжим делать все не так, как у людей. Все прощаются, машут ручками, а у нас просто будет исповедь. Первое, за что хотелось нам извиниться, это за то, что мы создали всю команду. Простите, не подумайте. Ну да, и да. в конце, все прощаются, машут ручками, а у нас просто будет исповедь. Первое, за что хотелось нам извиниться, за то, что мы создали всю команду. Простите, не подумал. Второе, мы, мы вам отвечаем, Вона наши ванны, вон наши праздные праздники. Она Киеве, в Киото играла на гитаре. Она всему обучилась. Второе. Вы думаете, что перед вами сейчас стоят просто три дурачка, сейчас показывают, но на самом деле где-то там, дуже глубоко под этими дебильными масками скрываются обычные, дурачка. симпатичные души. Команда КВН мини Панки». Будьте с нами.